Так, ну що, друзі, настав третій день. Е, Їдемо, гарцуємо, заводимо. Зараз поїдемо е, до мого кінта, він придбав дуже круту техніку іжа. Е, ще не знаю якого. Е, 49-го, я його ще не бачив живу, але знаю точно, що він його вже взяв і він в нього вдома. Подивимось, поїдемо на його техніку. Він недалеко живе біля мене. ось, ну, А сьогодні третій день, запускаємо. Так. трошки подсосики закрыть. Так, запускаем. Так и что? Часы. закрыл ворота сразу. Я еще, конечно, без шлема, просто в очече. І потихеньку на вяліки тут проїдемося трошки. Дорога тут не, не кайф, звісно. Ну як, як є. Трошки якраз прогріється. Треба в бак заглянути, я не дивився в бак, не знаю, що там нагріть. Ага! Фу, можка при... Фле! Кошка в рот попала. Хорошо хоть в очках, бо в глаз, как попадет, как сыкне, глаз не открыть. Так и не привязал. Погодка какая в последних тепли деньки, да? Короче, кто пытал вылочка, вылочка отрабатывает вообще четко. Зонщина вылка, Это же напряжение. Жесть Ну в конце аж -то. Ну все, держись сюда Вот забава не провалится. Покажи свой дракон. Я не приехал выходит. ради твоего Нет, дракона. Вот все. Сейчас мы проверим компрессию. Тут еще такая штучка, смотрите. Вот все, нажимаешь. А когда бросаешь... Компрессия, слушай, что нам тепло. Один цилиндр. уже да? А ну, подержи камеру вот там, чтобы чисто послушать, какой звук. блин, еще и два котла. Ой, две цилиндры, две выхлопных вообще. Я Звер. уже хочу этот э, как он звучит и покататься на нем. Скоро ну, прикольно, прикольно. А как ты его до дома катил? Скутером тянули. Да? Да, веревками, блядь. девка тянула, бля. Вообще а, на легке проехала. Слухай. Уматовый. Такой, как на этом, как на байке сидишь. Все, братан, все родные, все. Да я мой, бачу. Я ж пока что хочу что Ми, конечно, все уже... Нет, слушай, если его привести в порядок, я думаю, офигенный выгляд будет. Тут за счет этой рамы, понял? Офигенный просто. Он. Чисто из-за заднего маятника, просто ведьма Бомба. Ну, поздравляю тебя с покупкой. Напишите, угадайте, за сколько баксов мы, ну, братан, забрал его. Напишите, будет очень интересно, а я в следующем видео скажу, сколько он його забрал. Вы просто офигеете. Так, все. <говорит> да. Фигня. А, это ж поворотниками, понял? <говорит> да. Надо только закрепить хорошенько. Тут крепежа, крепежи фиговые, понял? Все, давай. 123 Надо узнать, что с ним. Muito is